Ільїна Юлія керівник проєкту Партнерська бізнес-зустріч у регіонах України бізнес тренер завітала до нас до студії, аби власне розповісти про проєкт, яким вона керує. Доброго вам ранку. доброго ранку вам. Слухайте, ну так складно зранку партнерський бізнес-зустріч простими словами, що це таке буде. Я вам навіть складніше скажу, віктор. Бо я прошу простіше. мені, я Ні, я складніше скажу. Бо річ у тім, що 26-го, я перейду на російську мову, я перепрошую. Два 26 февраля у нас остається дійсно крупне міроприяття партнерська бізнес-стрічі і форум бізнес власть. Uh -huh. uh, поэтому мероприятие, на самом деле, очень масштабное. Проводятся не впервые партнерские бизнес-встречи в регионах Украины. Uh, уже более пяти лет они ведутся. А форум «Бизнес власти» – это абсолютно беспрецедентное, действительно, очень масштабное событие в Запорожье. Последние ну, года 3-4, я думаю, на открытой площадке власть не встречалась с бизнесом. Ах, кто бы это Лады. О, ветлады будет э, дуже много людей. Э, на самом деле мероприятие трехблоковое, оно несет в себе цели, э, во-первых образовательные, то есть мы привозим бизнес-тренеров, специалистов по менеджменту, маркетингу, которые встречаются на открытой площадке с руководителями, собственниками малого и среднего бизнеса. Угу. Э, и кроме того есть блок общения собственников с регуляторными службами, налоговый, пенсионный фонд, центр занятости и так далее. В начале года имеют возможность проконсультироваться предприниматели с, вот, с регуляторщиками, потому что очень много изменений. И власть. О власти мы говорим, в данном случае мы ожидаем заместителя мэра, первых замов, депутатов городского, областного совета, которым будут руководители, собственники бизнеса задавать, может быть, не всегда удобные, но очень актуальные и важные для них вопросы. Чи не бояться бизнесмены приходят и на зустречи с податковыми, потому что ну, потому что сложные отношения с податковой у бизнесменов, сложные, взагалі податковые отношения в Украине. Ну, и, насколько я а мав нагоду спілкуватися с власниками бизнесу, а вони від податкової стараються тримати як... триматися якомога mm. далі. Mm. Uh, вы знаете, вот, uh, мы как раз и стремимся к тому моменту, чтобы наши отношения были более комфортными и с властью, и с податковою инспекцией, да, в том числе. Uh, потому что uh, один очень известный крупный одесский предприниматель мне когда-то сказал, говорит, Юлия, говорит, я спрашиваю в последнее время у своих коллег, они а безопаснее Лучше ли и не дешевле ли сегодня в Украине платить налоги, чем искать какие-то пути э, дискомфорта. Mm -hmm. вот. Поэтому, соответственно, вот, если все будет прозрачно и у предпринимателей, и у налоговой инспекции в плане требований, их отношения будут мирными и комфортными. Ну, а как вы для себя дали ответ? Дешевше? Безпечніше, безпечніше чи потім буде ніж в спину? Ні, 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 ні. Я вважаю, що в будь-якому випадку буква закона аперірувати мабуть, проще і да гаразд проще, удобні і комфортні, ніж искать путі виходу кіта. А власне змінилося чимось за останні роки це спілкування з регуляторними. Я хочу сказать, что вообще очень поменялась позиция предпринимателей, особенно за последние пару лет. Ведь мы пережили очень серьезный кризис, да? Мы сейчас, ну с моей точки зрения, мы находимся уже на нисходящей, как бы волне его. И те предприниматели, которые выжили на сегодня, ну вот будем откровенно так говорить, да, они мы мы мы, сами мы волки. Да, совершенно правильно, да-да, то есть прошел такой вот естественный отбор, и тем, которые вот действительно выжили после этого такого армагедона, да, мы всячески стараемся помогать есть и встречи с властью, и встречи с регуляторными службами, и что самое важное, это встреча с бизнес-тренерами, людьми, которые могут, крупными предпринимателями, которые могут опыт передать свой, это очень важно для них, вот, для того, чтобы бизнес велся у нас в Украине малый и средний, не на коленке, так как это, ну, принято, потому что у нас предпринимательская деятельность, и не учит никто на самом деле, да, то есть мы пытаемся сами как-то это, как-то это вот интуитивно, да, воплотить, то есть мы стараемся помочь действительно фактическими знаниями и наработками для того, чтобы Ті, хто вижили, білі діяльність більш продуктивні, то якими результатами зазвичай закінчуються ось такі зустрічі, коли на одному майданчику зустрічаються ну буквально всі гострі кути, скажімо так? А, ну скажімо таким образом, з тим учетом, що мероприятие трьохблокове воно йде практично цілий день. Да, то есть у каждого блока есть своя цель. Если мы говорим о первом блоке, когда мы учимся, когда мы общаемся в формате вот таком модном, да, сейчас нетворкинга, то предприниматели выносят и новые знания, и новые знакомства, говорят друг другу о себе и так далее. Вот это результаты первого блока. Результаты второго блока, когда предприниматели встречаются с регуляторными службами, там в качестве результата уже конкретное понимание тех требований, которые потом в течение года нужно выполнять. Ну вот, грубо говоря. А результатом третьего блока, работа с властью по всей вероятности никакие четкие решения разумеется не могут быть приняты потому что ни одна из сторон не влияет на принятие фактическое да, закона то есть могут быть высказаны только некие пожелания какая-то обратная связь то есть которая потом будет учитываться в составе законодательных актов мы подписываем некие меморандумы да то есть письма обращения и вот результатом Вы, не поднимает тематику поднимает Проблематику, тому що а, часто не говорять про проблеми. Ну, все так, як в сімейних стосунках, да, коли да, не да. говорять про проблеми, потім назріває така катастрофа Так, да, щоб і не було замалчування. Да. Ну, якісь конфліктні ситуації на такій території виникають. Ну, скажем так, мы всех настраиваем на демократический, да, очень корректный диалог. Мы пытаемся организовать вот такую площадку европейского уровня, где э, стороны бы взаимодействовали друг с другом адекватно. Я являюсь бизнес-тренером и ведущим этого мероприятия, поэтому я знаю обе стороны очень хорошо. И несмотря на то, что сейчас при, э, принимают участие уже более 120 организаций, это для города Запорожья, это... Фантастически массовое мероприятие, потому что в таком количестве бизнес у нас не собирается в городе. Вот я знаю обе стороны и пытаюсь как-то вот как сгладить эти моменты. Но конечно, да, споры иногда возникают, они никогда не, за, не, не заходят далеко, но иногда бывает. Uh, до речи, интересно насколько uh, массовый заход, uh, кто будет, будут не только запорожские бизнесмены? Да, uh, будут предприниматели из других городов, но это больше Днепропетровск, Киев, то есть ну, это те люди, которые делятся опытом с нашими предпринимателями. В качестве гостей это всегда Запорожье, иногда область, Бердянск, Мелитополь, вот такие города. Uh -huh. uh, кто будет с Тых, кто делится досвідом, який, власне, будет в них опыт, щоб поделиться? Ага. Ну, на самом деле, в трех частях принимает участие порядка 40 экспертов. Это достаточно большой, как бы, вот такой экспертный совет. Вот. В первом блоке это бизнес-тренера, они же, практикующие бизнесмены, владельцы, достаточно, ну, скажем так, выше, бизнеса выше среднего да, квалификации. Это компания тренинговая, там, Высоцкий консалтинг, у которого широкий всеукраинский бизнес. Это право гарант, юридическая компания тоже достаточно широкая, с большим штатом сотрудников. То есть и вот многие компании, да, которые вот на сегодня выносят свой опыт. Дальше, если мы говорим о депутатах областного и городского совета, то это очень часто люди, которые имеют свой собственный бизнес, и вот он уже квалифицируется как более крупный. Как бы я, ну, бренд наверное, сейчас мне мені будет буде назвати, але э, на самом деле їм є чим поділитися вот управленческой деятельности, она бывает діяльності набуває. А можна визначити, звісно, що це вигідно для усіх сторін, які беруть участь у проєкті, але кому найбільш результативним і корисним буде цей проєкт? Я думаю, однозначно наиболее результативным он будет для гостей. Вот для тех самых 120 уже двух организаций, которые принимают участие на сегодня, вот они получат максимальный результат от общения, от знаний, от партнерства, от поиска клиентов друг для друга, как бы да и э, они же эти же клиенты выступают друзьями, да и они потом достаточно долго в партнерских отношениях работают. То есть вот для них он будет максимально эффективным. Наскільки часто ми взагалі мають бути такі зустрічі для того, аби в Україні бізнес таки вийшов ну, на якийсь та принаймні, принаймні Запоріжжі да. для того, аби бізнесмени насправді зрозуміли, як влаштовувати бізнес? Ну, на самом деле мы организовываем встречи вот уже более пяти лет. Ну, действительно, в шести регионах Украины стараемся это делать каждые два месяца. Организационно это не всегда бывает возможно, но я думаю, оптимальным раз в месяц-два все-таки собирать их вот в таком объеме, потому что у нас менталитет таков, что вот мы сами на своей территории 10 квадратных метров ведем бизнес и на этом все. В то время как есть масса знаний, да, интересных моментов, опыта которым можно поделиться. А, до речи, для каких галузей властное предпринимательство интересны а, такие встречи? А, ну, на самом деле у нас принимают участие практически, наверное, все отрасли. Это и э, продажа услуг медицинской сферы, там салонов красоты, да, и так далее. Это продажа товаров абсолютно любых, там, магазины одежды, обуви, аксессуары, э, вплоть до серьезной техники, да, то есть как бы достаточно таких вот объемных, тяжелых э, отраслей. А в спильные проблемы у всех этих да, предприятий? Знаете, Виктор, есть вот такая страшная в тренинговой деятельности миф, да, такой страшный. Вот у каждого бизнеса есть суперспецифичная специфика, вот, как mm -hmm. бы, которая не дает вести бизнес как бизнес, а вот как бы, да, вот мы его ведем специфическим образом. На самом деле бизнес законы, законы управления, законные продвижения они общие для всех отраслей. Да, есть как не бы. Важно некоторый... ты трактор продаешь абсолютно, крем. поверьте мне, абсолютно. Или крем для лица, или ты продаешь услугу медицинскую. Например, то есть законы бизнеса они едины для всех. Да, когда уже идет индивидуальная работа с организацией, там уже учитываются вот какие-то мелкие такие особенности целевой аудитории, да или особенности подхода. Но общие законы они едины для всех. В Украине вообще підприємці готові готовы до цього развитку. Вони готовы не сидеть на своих 10 квадратных метрах, а на правде выходит. Да, выходят Вот на хочу. самом деле мне сейчас, вот последние пару лет, мне действительно очень приятно от того, что появляется все больше и больше количества предпринимателей, которые хотят этого развития, которые открыты к информационным инструментам, они что-то смотрят, что-то читают, тренинги на ютубе, принимают участие в вебинарах и так далее. Это реальная практическая жизнь, да. И очень хорошо, что сейчас люди стремятся работать с, с теми же бизнес-тренерами, которые имеют практический какой-то опыт деятельности, то есть не только теоретическую какую-то подготовку, но еще и практику. Это замечательно и потрясающе. да, они готовы к этому, они, этого хотят, и таких предпринимателей появляется все больше и больше. Ну, власне, а вы не знаете, в каком, на каком месте в световом рейтингу Украина за легкостью ведения бизнеса? На самом деле, э, ну, здесь есть, кстати, два, две стороны вопроса и даже два рейтинга, о которых я читала угу. и которых я как бы понимаю. Я не хочу озвучивать место на самом деле. Не в, э, э, да, оно, никто оно бы не, не хотел, чтобы ну, оно звучало. Наверное, наверное, да. Оно, оно не одно из первых, к, к сожалению. Но я верю, что вот и такими же мероприятиями, в том числе и тренинговой деятельностью, мы сможем помочь предпринимателям занимать вот действительно первые позиции. В Украине вести бизнес не так сложно. У нас есть особенности, да. У нас э, действительно есть коррумпированные структуры, которые, ну, с которыми сложно взаимодействовать. Но зная и э, Понимая определенные законы ведения бизнеса в Украине, у нас не самые высокие налоги, мягко говоря. То есть, да, если мы сравниваем с европейскими странами. Не наивысшие податки, если правильно вести бизнес, правильно его оформить? Даже если правильно вести, даже если не уклоняться от налогов, в Украине у нас достаточно щадящая система налогообложения. Угу. То есть, ну, я имею право это утверждать. У меня огромный опыт, и на те же бизнес встречи мы привлекаем специалистов и тренеров с разных регионов. Украины, например, у нас будет вести скайп конференция с предпринимателями Соединенных Штатов и бизнес-тренером. Вот прямо на этом мероприятии 26 февраля. Вот. поэтому они делятся опытом, и мы понимаем, какая какой, какая система налогообложения в других в других странах. Юлия, а есть резон в до до украинских ралли застосовывать эти закордонные практики? Ну, возможно, в бизнесе украинскому той опыт за кордонной переймать и телеводить? Я считаю, что есть смысл однозначно учитывать этот опыт, потому что предпринимательская деятельность за рубежом ведется в десятки раз дольше, чем в Украине. У них уже есть какие-то грабли, на которых они на которые они давно наступили, и нам достаточно просто перенять этот опыт. Другое дело, что у нас Регуляторна система ну не така, як за рубіжом. Ну, е так бы, приймати можна приймати повідомлення. Ну потім користуватися. Власне, наскільки до чого я питав, mm -hmm. не буде не просто так, щоб а, якось побіткатися mm -hmm. на ситуацію mm -hmm. в Україні. Я хотів дізнатися, наскільки взагалі реально а, бізнесу підприємцям зібратися і вплинути на якусь регуляторну політику для того, аби. А, Ну, не знаю, якось вона пішла була більш сприятливою для ведення бізнесу. А чи це якісь такі дуже на, найнаївні в мене думки? А ви знаєте, я думаю, да, вот наївність є нікий відтінок. вот угу. но розумієте, Віктора. предприниматель успешный предприниматель, он чем более успешную деятельность он ведет чем больший э, товарооборот у него чем большую маржу маргинальную прибыль он получает тем меньше он зависит от регуляторных как бы каких-то структур да потому что э, когда дорастают до определенного уровня уже перестают быть настолько актуальными налоги это плюс один процент или плюс два процента да то есть как бы вот эти моменты сглаживаются э, влиять каким-то образом на деятельность государственных структур по севере мы мало сможем. Мы можем им дать какую-то обратную связь. Реально воздействовать, наверное, вряд ли. Но очень важно, что в процессе этих мероприятий, во-первых, произойдет факт вот этого диалога, сам факт очень важен. А во-вторых, предприниматели смогут высказать и вопросы, которые их действительно волнуют. Возможно, это будет учитываться в составе законодательных актов. И в-третьих, очень важно, чтобы предприниматели сами принимали на себя ответственность за свой бизнес и понимали, что именно они ну, в общем-то, несут ответственность и могут все предпринять для того, чтобы он был лучше и велся эффективнее. Дякуємо Юлії. Вона не сидить, склавши руки, не бідкається на державу, а бере відповідальність на себе. І прощаємося за браком ефірного часу. Ну і переходимо до експертної думки, яка радить теж не сидіти, склавши руки. А якщо вам не подобається ваше ластовиння, підкаже вам Алла Врадій, як з ним боротися? Отож, дивимося та дізнаємося.